понравится, дай знать. Удачи! Защищай меня, Кайл! Что ты творишь? Ведь это же живые люди! У них были жены, дети! Шутка! Плевал я на них! Я тут ломаю голову, пытаюсь придумать имя своей бриллиантовой пони. Сначала я хотел назвать ее «Сраная тупица», ну, в честь тебя. А потом решил, что это как-то по-детски. А, может, просто «Хвостожоп». Ой, нет, еще хуже. Ладно, я еще подумаю, а потом тебе сообщу. Хватит! Не двигаться! Все, я разозлилась! Я вернулась, мрази!
Хватит дергаться. Остынь. Хватит дергаться. Будет больно. Молчать! Наверное, мне следует прояснить. Бриллиантовая лошадь, про которую я говорил, это не скульптура, Хватит. или что-то в этом роде, а настоящая живая лошадь, которая на самом деле сделана из чистого. Я лучше просто ее приведу. Жарпец! Жарпец! Иди сюда, девочка! Иди. Здоровайся. Жарпец, рада с тобой познакомиться. Покатили, слуга! Это Бум и Бэм! Light the fuses, bitches! I'm ready to blow!
Мне даже понравилось. Закрой рот! Не зря прозвали путь. Остынь! Не забудь его подобрать. Идем сюда! Слуга, твоему господину нужна помощь! Ай, ёшкин кот, закрыто! Оу, идея! Слуга, бегом к пушке! Снеси эти ворота, но только после того, как я отойду в сторону, понятно? Если ты выстрелишь сейчас, я получу серьезные повреждения, поэтому не делай это. Прощай! Он час еще не пробил! Тебе это не понравится. Так-то лучше. Кажется, я пробовал поднять пункт на корабле капитана Флинта прямо перед заморозкой. Именно поэтому они сейчас выбивают из меня остатки искусственного интеллекта. Так, парни? Заткнись! Ну хорошо. Хватит дергаться. Есть!
Значит, у железяки появился друг. Честно сказать, я скучал по мальцу. Какие звуки он издавал, когда его поджигали. Аж слеза наворачивается. Тебе это не понравится. Ого. Это опять капитан Флинт. Кто-нибудь видел моего робота-железяку? Поганец сбежал несколько месяцев назад. Приходится отрабатывать пытки на жаровне. Остынь. Но это не то же самое. Стреляйте, чувак! Жаровня подаст сигнал, когда стукнет. Следующий сигнал 2:35. Держи! Зачем я проигрываю эти записи снова и снова? Ну, кому не нравится, тот может получить раскаленный кочергой в глаз. Железяка! Разве не так? Я просто спросил, мистер Флинт. Для тебя я капитан Флинт. Еще один готов!
Тебе это не понравится. А зачем такому стиляге, как я, еще какое-то разрешение на врачебную практику? До скорого свидания. Надеюсь, тебе все прививки сделали? Если будет худо, приходи ко мне, я тебя подлатаю. У меня есть для вас предложение. Ты вместе с Железячкиным всю жизнь будешь помогать нам в изобретении новых пыток. Довольно. А мы за это вас не убьем. Подумай. Хорошенько подумай. Хватит дергаться. I'll pay you back. I'll blow you in the sun. Остынь. Бац! Парни, вы не должны меня бить. Можно во всем спокойно разобраться, так ведь? Я даже сам все за вас сделаю. Эй, железяка, как дела? Неплохо, но мне бы хотелось, чтобы вы перестали меня бить. Почему? Потому что мне очень больно. Это хороший аргумент, железяка, но видишь ли, как раз... Остынь. Пошел в жопу, Флинт! Сам видишь, мой слуга супер-дупер-пупер безбашенный! Защищай меня, Скайр! Граната пошла!
Отлично. Так-то лучше. Бросаю гранату! Пожалуйста, стой. Тихо! Не торопись, старина! Стоять на неподвижной платформе — одно из... Ха-ха-ха! Я воспаряю! Так, давай сразу это проясним. Да, большинство моих товаров подобрано с трупов искателей приключений. Ты смотри, там веселись, но в меру. Давай, Флинт, выходи! Это я, твой друган Железяка!
У нас тут новые игрушки для пыток. Задайте им жару! Сфинктеры! Капитан Смит, мне отдать! Пожалуйста, сэр, не поджигайте меня так! Надеюсь, было больно. Не двигаться! Молчать! Я получила удовольствие. Слуга, да ты самый грозный воин на всем леднике, да! Я вернулась, братья! Тихо! Круто! Так, ну что, идем к моему кораблю! Фантастика. Вот он мой могучий корабль! Спускай его на воду, Юнга! Итак, где поднять паруса? Отлично. Слуга, убежище уже близко. Иди туда и передай местным жителям, как именно они должны меня встретить. Я останусь здесь. Пусть подготовятся как следует. Итак, во-первых, девочки, это очевидно. Во-вторых, парни, но только уродливые, жирные, вонючие, с угрями, да. Чтобы девочки на них только раз взглянули и бэм, резко влюбились в меня. Чтобы не было такого типа отвали от меня, рот отвращения. Убежище вам вход заказан, так что вам, крововесам, следует сидеть в своей норе.
отличная мысль. Да, мы, пожалуй, повернем обратно и отправимся в наш... Ох, не! Пандора – опасное место, а убежище чуть менее опасное. Для того, чтобы добраться до ворот, тебе понадобится машина. Иди к тачкомату.